Всем снова здравствуйте, всем добрый вечер. На часах 18:00 и я опять с вами. Что у нас по погоде? Погода солнечная была сегодня, но прохладная. В общем-то, как и вчера. Пока ничего не меняется, во всяком случае, в сторону холода. Такая погода для осени замечательная. Конечно же, я уже говорила много раз, опять повторяю, в квартире довольно-таки прохладно, но терпеть можно. На моем градуснике сейчас 15 градусов, и уже вечер, то есть днем было теплее. Так что продолжаем радоваться такой замечательной погодке. Что у нас по обстановке? Обстановка тоже такая же, как и в предыдущие дни. Ничего особо не слышно, только иногда отдаленные бахи. Но сирена, как обычно, включается, гудит она и сейчас. Громкого ничего сегодня не слышала, да и отдаленного тоже, потому как окна и балконная дверь уже прикрыты. Особо, если где-то бахи вдалеке, то и не слышно. Так что, слава богу, все у нас сейчас в порядке. Все в городе продолжает работать, транспорт ездит, ну а наши люди пытаются жить своей обычной жизнью. Сегодня, как вы все знаете, у нас день города. Ну, естественно, никаких мероприятий в городе нет. Может быть, что-то где-то тихонечко и есть, но я об этом не знаю, не читала, никакой рекламы не было. Все как обычно. Люди, кто хотят, празднуют дома. Что ты поделаешь? Конечно же, в условиях войны праздновать День города никто не будет. Если бы были кумовья, Андрей бы хотя бы был дома, то мы бы тоже отпраздновали. Ну, Андрей сегодня на работе, а кумовья пока уехали. Чем я сегодня занималась? Думала кое-что сделать по дому, но потом увидела, что сегодня праздник большой, божественный, я имею в виду, церковный, правильнее. Поэтому отложила все свои дела. Единственное, что я сегодня делала, это что-то на кухне. Сегодня испекла замечательные бутербродные булочки, рецепт которых, я думаю, будет завтра. Булочки готовятся совершенно просто, и такими булочками можно порадовать своих родных. Приготовив бутербродики, к примеру, утром, или же дать бутерброды в этой булочке с собой на работу или куда там идет человек. А больше особо я ничего и не делала. Сегодня закончила картину. Дальше там показала, какая она получилась. Поэтому, кому интересно, смотрите. Еще сегодня, друзья, все-таки, так как праздник, я собрала небольшие фрагменты видео, моментов, когда мы были в парках, на площади. В общем, немножко по кусочкам, и получилось небольшое видео ко дню нашего города. Я думаю, особенно тем, кто выехал, очень скучают за городом и посмотрят еще раз с удовольствием. Так что, опять же, кому интересно, смотрите дальше. И спасибо, конечно же, всем за ваши пожелания, комментарии. Много красивых, хороших слов прочитала сегодня. И о нашем городе, и вообще обо всем. Это очень приятно.
Ну вот, картина закончена. Вот так она смотрится, вот так выглядит. Красивейшая картина, впрочем, как и многие из тех, которые я разрисовывала. Мне не понравилась только одна, вот та, которая маленькая, и то, скорее всего, что из-за размера. Все остальные картины я разрисовывала с удовольствием. Красиво очень смотрится, и по стилю эта картина гармонирует со всеми, которые есть вот здесь. В принципе, все в темных тонах и такие необычные картины. Вот куда ее теперь приткнуть, здесь уже места нет. Даже и не знаю. Здесь просто как бы гвоздик. Я сделала для того, чтобы сзади какая-нибудь картина была фоном у меня. Ладно, придумаю что-нибудь. Что хотела сказать, здесь очень много красок металлик. Сейчас вот плохо видно, вот по вот этому цветку видно. Она еще и блестит, вот это листья, внутренности цветочков. И что хотела спросить, друзья, вот напишите, пожалуйста, когда вы смотрите на эту картину, что вы на ней видите? Понятно, девушку, но какие чувства испытывает эта девушка, по вашему мнению? Почему я спрашиваю? Был один комментарий от очень непонятного человека, хотя я знаю, что этот человек из дома напротив, скорее всего. Но это не важно. Этот человек частенько пишет всякую ересь мне, не знаю зачем, почему. Ну да ладно. И после того, как вы напишете, что вы видите, то есть какие чувства у этой девушки вы здесь видите, я вам расскажу, почему я об этом спрашиваю. Озвучу тот комментарий, который написал этот человек по поводу вот этой картины. Я скажу, что у меня эта картина ассоциируется с блаженством, спокойствием, удовлетворенностью, красотой. Вот такие вот чувства вызывает у меня эта картина. Хочу услышать и ваши ощущения. Картина, в принципе, была несложная. Здесь уровень сложности троечка. Не было слишком мелких деталей. Все легко, просто. И видите, недолго я разрисовывала эту картину. А в итоге она получается очень-очень красивой. Конечно, люблю и посложнее картины. Но иногда, чтобы расслабиться, чтобы прям в удовольствие, беру и немножко полегче. Я этой картиной полностью довольна. Смотрите, какие булочки сегодня испекла. Это бутербродные булочки, кармашки. Вот с такими кармашками. Вот она булочка. Здесь кармашек, который можно наполнять всем, чего пожелает ваша душа. И на завтрак дать своим родным, и с собой можно взять. Вот здесь я уже попробовала. Вот так булочка выглядит. Она очень вкусная, пышненькая. Рецептик обязательно будет. Ну а на сегодня, друзья, все. Больше новостей никаких не вычитала. Я думаю, что вы тоже так думаете, что лучше пусть будет так. Пусть я буду говорить о погоде, о готовке, о чем-нибудь жизненном, но только не о войне и не о взрывах. Всем желаю скорейшего наступления мира, всем добра, тепла, здоровья, конечно же. Берегите себя. Всем до завтра. Пока-пока.